Так, у нас приехала шестерка. Вот такая вот индивидуал. Все четенько. Ездит девушка, и у нее получается ошибка по смеси образования. Ошибка по смеси образования. Диагностику мы уже сделали. По плану проверки мы прошли. Вот, и он нам говорит первоначально, что у нас зона всасывания не герметична. Вот. Ее мы проверили по тест-блоку. То есть ошибка по... Далее у нас имеется вот такая вот штука. Дым-машина. Вот. И сейчас мы ее запустим и проверим. Так, подключаем. Все пошло. Вот здесь вот на впуске у нас стоит приспособа. Да, вот оттуда уже пошел дымок. Вот со впуска. Вот. И, соответственно, вот с задней стороны мотора мы видим, у нас идет дымок.